Афанасий Фет. Авадон. Читает Павел Беседин. Ангел и лев, и телец, и орел, все шестикрылые держат престол, а над престолом, над тем, кто сидит, радугой ярким смарагдом горит. Молнии с громом по небу летят, и раздается из них свят, свят, свят. Вот проносящийся ангел трубит, с треском звезда к нам на землю летит. Землю прошибло до бездны глухой, вырвался дым, как из печи большой. Медными крыльями грозно стуча, вышла из дыма с коня саранча. Львиные зубы, коса, как у жен, хвост скорпионовым жалом снабжен, царь ее гордой сияет красой. То Авадон, ангел бездны земной, будут терзать вас и жалить, и вот смерть призовете, и смерть не придет. Пусть же изведает всякая плоть, что испытание хочет Господь.